Це подкаст громадського радіо. Зустрічі. програма про україно єврейські взаємини. Ви слухаєте програму зустрічі на громадському радіо. Мене звати Ліза Цереграцька. Приводом до розмови є зустріч президента Путіна з воєнними кореспондентами 13 червня 23-го року, під час якої, окрім вже традиційних різноманітних перекручувань, відвертої брехні та образ, він заявив таке. Я взагалі дивуюся, як людина, в якої в жилах тече єврейська кров, яка очолює державу Україна, як вона може підтримувати неонацистів. Я просто не розумію цього. Кінець цитати, в свою чергу, у відповідь на запитання журналіста, президент України Володимир Зеленський, сказав, що він думає про ці слова. Таке враження, що він, тобто Путін, не до кінця розуміє свої слова. Вибачте, але він, ніби другий король антисемітизму після Гітлера, це каже президент: цивілізований світ не може так говорити. Так заявив Зеленський і подякував також за підтримку, яку отримав від світової спільноти після таких слів Путіна свою адресу, то чи розуміє Путін свої слова? Це випадковість чи закономірність? Та чи був колись Путін філосемітом, або ж чи бодай намагався себе таким представити? Сьогодні ми говоримо з Олександром Фрідманом. Він є істориком, викладачем новітньої історії та історії країн Східної Європи в університеті імені Гейни в дюссельдорфі та Саарському університеті. Я направду не вперше стою свідкою такого когнітивного дисонансу, що відбувається в голові росіян, зокрема Путіна. Я думаю, що це не є якоюсь новинкою. Це абсолютно вже нормальні речі, цей подив, подивування. Та зрештою, яким чином ми можемо простежити причинно наслідковий зв'язок і, взагалі, якось віднайти цей ланцюжок логічний, як в свідомості Путіна Зеленський перетворюється на неї неонациста, єврея, який знищує євреїв, і все те, що він час від часу він або наближені до нього заявляють, Это на самом деле нелегко легко Тут причина слідство зв'язку. Я б сказав, що все таки деталь, ізначальна деталь прослаження Зеленського вона для Путіна була вторічна. Для него любой руководитель Украины, который проводит независимую политику, который не хочет развивать Украину в русле интересов России который видит не Украину свободным, независимым, демократическим государством, он по определению является врагом. Ну и, соответственно, а враг, чтобы на врага на, наклеить максимально негативный лейбл, ну, сразу же они прибегают к известному арсеналу, поэтому и появляются все эти истории о нацистах и прочее. И более того, я тут отметил, тут сложно искать какую-то логику. Мы имеем дело с наклеиванием ярлыков. Они просто подбирают понятия, которые вызывают у российской публики наиболее негативную реакцию и, соответственно, вот этими понятиями оперируют нацисты, неонацисты, бандеровцы, фашисты и так далее. Но с Зеленским действительно у Путина возникла проблема, а именно с еврейским происхождением Зеленского, потому что в глазах обывателей, особенно многих обывателей на, на Западе, этот российский концепт неонацистской или нацистской. Украины, он разбивается о фигуру Зеленского, потому что западному обывателю абсолютно непонятно, как может находиться лицо еврейского происхождения во главе такого государства. И тем более, что Зеленский пришел к власти не в результате какого-то военного переворота и прочего. Его избрало, он победил на демократических выборах, у него проголосовало подавляющее большинство украинцев и украинок, и то, что они его выбрали, они выбрали его, зная его происхождение, которое он не скрывал, и оно им не помешало. Ну вот, соответственно, злость возникает, что у Зеленского этот концепт он разбивается, поэтому они идут дальше и делают такой своего рода гиперболу, что вот Зеленский он ужасен в войне или даже в тройне потому что он, будучи евреем, они подчеркивают, намеренно подчеркивают в этом контексте его происхождение, он еще и стоит во главе неонацистов, и тем самым это не только уже само по себе гнусно с точки зрения россиян стоять во главе неонацистов, а еще и вырисовывается образ вот такого предателя Зеленского, который наплевал на трагедию своих предков, ну и превратился в так называемого еврея-нациста. Абсолютно абсурдный образ еврея-нациста, от которого только можно покачать головой, но в России он хорошо распространен, и он нравится, и он убеждает многих россиян. Как мне кажется. Ну, те, що переконує багатьох росіян, це вже мені здається, навіть не потребує якихось зайвих підтверджень і фактажу. Але міжнародна спільнота і люди, які все таки по цей бік і в категорії адекватності перебувають, реагують на такі випади. І не вперше те, що раніше там просторікував Лаврови за нього мусив потім вибачатися Путін і те, що час від часу. Так чи інакше розповзається російською пропагандою, цей випадок не є виключенням, і відреагували і в Україні, і за її межами, і навіть є відповідь Зеленського з цього приводу. Для вас це свідчення про що? Про те, що ось ця пропаганда російська вона не успішна в цьому напрямку, чи що як саме ми маємо розуміти ось цей маркер? Я вот тут разделю два направления. С одной стороны, если мы будем исходить из того, что Россия пытается вот этот образ э, еврея-нациста продвинуть за пределами Российской Федерации, то тут они успеха не достигают, даже наоборот. И эти высказывания Лаврова абсолютно позорные, и теперь э, высказывания Путина, они ему бонус-пунктов не прибавили. Наоборот, эти высказывания, они однозначно воспринимаются на Западе как высказывания антисемитские, и поэтому однозначно был и в западных публикациях. Другой вопрос, что реакции западных лидеров, например, на Путина все-таки такой открытой не было, и мид Израиля все-таки промолчал, потому что высказывание Путина было совершенно отвратительным, но тем не менее, как бы определенную красную черту он же не перешел. Он как бы подстраховался, он там со ссылкой, не от своего имени это сказал, а со ссылкой на своих каких-то мифических или реальных еврейских знакомых, он это сделал более-менее осторожно, но я думаю, с его стороны будут еще радикальнее высказывания, и западным лидерам придется реагировать. В случае Лаврова это было все-таки иначе. Лавров же перегнул палку окончательно, и еще обратился к теме Гитлера. И пришлось-то извиняться не за то, что Лавров... Путину пришлось извиняться не за то, что Лавров обсуждал происхождение Зеленского, а именно за эту откровенную антисемитскую глупость, связанную с еврейским происхождением Гитлера то бишь на внешнем направлении у них успехов нет, ну разве что среди антисемитов или среди праворадикалов и неонацистов на Западе, которые и без того в целом то России симпатизировали и стоят на стороне России, ну может быть там они чего-то могут добиться. Что же касается внутренней аудитории, то тут э, есть такой немножко парадоксальный эффект, э, который на Западе очень многие не понимают, это специфика российского антисемитизма и специфика, специфика ксенофобии, которая в России распространена. То есть, с одной стороны, они используют терминологию нацист, нацист это что-то ужасное, Зеленский ужасен, потому что он нацист. А если еще подчеркнуть еврейское происхождение, то это как бы усилить дополнительную ненависть к нему, что мы его должны ненавидеть, потому что он нацист, стоит во главе так называемой ненацистской Украины, да он еще и к тому же еврей а значит и по определению враг России. Поэтому, собственно говоря, они с этим образом так, так активно его используют в последнее время. Я думаю, что прежде всего, опять же, они нацелены на, на внутреннее потребление, на российскую публику. Я не думаю, что у них есть иллюзии по поводу того, что они могут кого-то на Западе убедить. Я також хотіла би попросити вас допомогти відстежити ось цю еволюцію такого ставлення і такої риторики. Чи я права, говорячи про те, що вона не завжди такою була? Хоча про ось цей особливий Ну, видно, певно, я правильно скажу, вдавшись до цього слова антисемітизму, який був в колишньому радянському союзі, і потім навіть і ми маємо програми випуски розмови щодо цього в рамках програми зустрічі. Теж проте, коли говорити вже про сучасну Росію після розвалу радянського союзу, мені так видається, і щось я таке пригадую, що насправді політика щодо Ізраїлю і щодо євреїв була така. Ну, дост достатньо прогресивна і навпаки намагалися якось вибудовувати ці зв'язки, чи я помиляюсь? Ви совершенно правы, особливо якщо подивитись на епоху Путіна. Путін, да і в Єльцинські времена це присутствовало, но повабимна Путіна ще даже более открыто. Путін проявляв интерес к выстраиванию отношений с Израилем, к улучшению отношений с Израилем. Он также регулярно подчёркивал своё положительное отношение к евреям, он регулярно говорил о еврейских друзьях, он регулярно говорил на тему Холокоста. И даже благодаря этому и в Израиле, и, так, и среди еврейских общин на Западе сформировалось такое представление о Путине, как о человеке, который евреям симпатизирует. Даже иногда его называли филосемитом, человек, который откровенно хорошо относится к евреям, ему нравится еврейский народ, еврейская культура, еврейские традиции. Мне это представление кажется абсолютно преувеличенным и соответствующим действительности. Если мы возьмем Путина, если мы возьмем других людей из его окружения, того же Патрушева, одну из ведущих фигур. Если мы возьмем Лаврова, это все люди с советской социализацией. Тот же Патрушев и Путин, они вышли из недр ленинградского КГБ. А из, пожалуй, из всех комитетов, организаций Комитета государственной безопасности Советского Союза, Ленинградская была одним из наиболее антисемитских по своему характеру. И вот эти образы отношения к евреям, теории заговора о том, что евреи правят миром, что с евреями надо вести себя все-таки осторожно, что, может быть, даже Советский Союз проиграл в холодной войне, потому что вел антиизраильскую политику и настроил против себя евреев. Мне кажется, что эти представления, которые в КГБ действительно пытавали в советском, в позднее советское время, их, э, а их он воспринял. Это и есть и его взгляд, и его образ, и его восприятие евреев с одной стороны, у него есть еврейские друзья, я думаю, у которых люди еврейского происхождения вокруг него, к которым он относится действительно хорошо, по-дружески, но с другой стороны, у него есть такое представление вот этого так называемого всемирного еврейства, которое правит миром и с которым нужно все-таки не задираться. Но вот сейчас в связи с войной, которую Россия ведет, в Украине и в связи с фигурой Зеленского, которому Путин еще испытывает совершенно очевидно огромную личную неприязнь, там это просто сквозит, они уже, кажется, не обращают внимания на все эти теории, которые у них были, и эмоции настолько переполняют, и ненависть переполняет настолько, что они решили в такой для себя, ну, с военной точки зрения очень даже непростой ситуации россияне взять в руки вот эту вот антисемитскую карту и с помощью антисемитской карты, как в России это исторически часто бывало, попытаться завоевать еще больше симпатий среди российского населения, еще больше объединить население перед образом вот этого внешнего врага, у которого еще в лице Зеленского и еврейское лицо. Ну, Фантастичні можливості. Тут вам і солодка теорія змов, і, значить, ось цей диявол, який втілений в образі, подобі е, е, Зеленського. Все, все класно, все круто, все складається. Е, коли Путін про це заявляє, я все-таки схильно вважати, що там ще залишки якогось критичного мислення є в голові у Путіна. Я припускаю, що він цілком свідомий того, як яку реакцію це за собою потягне, чи можемо ми сказати, що станом на зараз для Путіна, в принципі, вже все одно згорів сарай гори і хата, і які там стосунки будуть, не будуть з Ізраїлем, йому фактично все одно і він не намагається якось бути обережним в цьому напрямку. Хоч ви і сказали про достатньо обережний спосіб його висловлювання навіть в цьому контексті. Ну, я думаю, что у Путина собственная логика, он такими высказываниями, он намеренно заигрывает с антисемитской картой и посылает и э, Израилю, но и тем же Соединенным Штатам, потому что Путин же из тех людей советского КГБ, где господствовало представление о том, что евреи управляют Соединенными Штатами. В России же очень модно брать людей в администрации Байдена и рассуждать там о еврейском происхождении конкретных фигур, которые определяют американскую политику. Особенно тех фигур, которые известны как те, кто наиболее последовательно поддерживает Украину. Тот же Энтони Блинкен. Тоже известная тема в России порассуждать о его еврейском происхождении. А там уже все можно сплести. Вот Блинкен в Соединенных Штатах. Зеленский в Украине, вот и получается этот всемирный, всемирный еврейский заговор, так сказать. Но я думаю, что Путин вот такими заявлениями, все-таки провокационными заявлениями, очень, я же сказал, резкими заявлениями, он все-таки оставляет себе поле для маневра и посылает и Израилю, и евреям по всему миру как бы послание, что вот смотрите, я уже готов использовать эту тему. Для меня нет проблем выступать с такими, пусть еще закамуфлированными, но все-таки антисемитскими заявлениями. Если Израиль и еврейские организации по всему миру будут вести себя не так, как это хочется России, то есть еврейские организации, которые однозначно поддерживают Украину, Израиль, который скорее занимает позицию все-таки нейтралитета, но ну, нейтралитета в том смысле, что он не поставляет вооружение Украине. Вооружение Украине. Но тем не менее, в остальном-то позиция Израиля проукраинская. Израиль голосует за Украину, в ООН есть гуманитарная поддержка и прочее, и прочее. Есть симпатии большие у населения в Израиле, в Украине. То есть все это на самом деле присутствует. Но вот Путин хочет послать однозначный сигнал. Если вы... И дальше будете поддерживать Украину, если вы пойдете дальше, и, например, все-таки Израиль решится, а Соединенные Штаты давят на него, чтобы Израиль помогал Украине еще и вооружением, вот если вы сделаете эти шаги, тогда уже у антисемитизма вообще не будет границ. Тогда мы будем использовать эту тему по полной программе, как это было и в советское время. Вот я думаю, что в этом и есть послание, вот такое закамуфлированное послание Путина. Для Ізраїлю, для мешканців, для його громадян, наскільки це є болісним, важливим моментом? Я розумію, що це може звучати дещо з ухвалою кострубато. Та зрештою, наскільки ось ці погрози є предметними для Ізраїлю, і наскільки важливо зберігати ну хоча б хорошу міну при поганій грі в цій ситуації? Израиль действительно находится в довольно сложной ситуации. В случае Лаврова там вопросов вообще никаких не было. Лавров и особенно не столько педалированием происхождения Зеленского, опять же, сколько заявлениями по поводу Гитлера, Лавров однозначно перегнул палку. И поэтому в случае Лаврова ответ израильский последовал незамедлительно, но и все-таки не Лавров, которого влияние на российскую политику и на принятие решений, скажем так, ограничено. В этом случае Израилю, конечно же, гораздо сложнее, потому что это Путин, это человек, который принимает там решения, и Путин, у которого действительно есть возможности Израилю навредить. Тут речь идет и о военно-политическом сотрудничестве с Ираном, с главным врагом Израиля. Тут речь идет и о контроле над режимом Башара Асада в Сирии, режим, который граничит с Израилем. Ну и не стоит забывать, что речь еще идет о еврейской общине в России. Люди, которые Россию покидают, довольно массово покидают, особенно после начала войны. И пока российские власти открыто этому не препятствуют. Они чинят препоны, но скорее за закрытыми дверями пока э, евреи по-прежнему могут из России уезжать. И во всех, по всем этим направлениям Россия, безусловно, может ударить и Израилю навредить. И именно по этой причине Израиль вынужден действовать весьма осторожно. То есть позиция Израиля, например, такая, как помочь Украине одновременно не навредив себе. Ну вот э, этими фак... этим принципом и объясняется позиция Израиля. Я думаю, что если бы вот этой зависимости в вопросах безопасности, прежде всего, от России не было, то и заявления с израильской стороны были бы куда резкими, и помощь могла быть и на совершенно другом уровне, в том числе и на военно-техническом. Попри те, знову ж є багато різних випадів бік Ізраїлю щодо того, так, як вони підтримують Україну і що підтримують недостатньо, це те, що я бачу зі своєї бульбашки, але те про що ви говорите, теж цілком закономірне. Я думаю, що воно не викликає якихось додаткових сумнівів. Я би хотіла ще поговорити про, ну якщо це є можливим в нашому діалозі, нині. Про те, як безпосередньо Ізраїль ставиться до всього того, що відбувається в Україні, хоч ви і сказали про цю емпатію, про те, що населення підтримує українців, що є якесь розуміння. Та зрештою ми усвідомлюємо, що є і сама політична криза в країні, про яку також говорять про політичну кризу в Ізраїлі, і це може розхитувати човен і давати оці лазівки для якихось тих самих кліщів. Які повзуть від від Росії і називаються пропаганда російська словом ем, дещо більше подробить саме про ось цей стан, якщо знову ж таки ви е, чуєтеся в в вправі про це говорити? Ну адже якщо ми візьмемо Ізраїль, наприклад, єврейські організації, єврейські общини по всьому світу, то Россия прикладывает большие действительно усилия, чтобы сформировать негативный образ Украины. И тут же дело не только в Зеленском. Как бы вот Зеленский и его происхождение это для Скале, для России своего рода такая и, и наступательная, и защитная тактика, потому что эта тема же поднимается прежде всего потому, что особенно на Западе среди еврейских интеллектуалов и не только среди еврейских интеллектуалов происхождение зеленского тоже подчеркивается, чтобы продемонстрировать абсурдность российских пропагандистских нарративов. То есть мы, например, возьмем французского хорошо известного в Украине французского интеллектуала Бернара Анри Леви, который сам постоянно подчеркивает собственное еврейское происхождение. И в своих документальных фильмах, и в своих выступлениях он подчеркивает также еврейское происхождение Зеленского. Вот этот образ еврейского президента, в кавычках, он тоже и во Франции присутствует, и Леви его использует, чтобы показать абсурдность, абсурдность российской пропаганды. То есть, с одной стороны. А что касается, что касается Израиля, туда и там запускаются эти нарративы. И Россия работает, опять же, не только по... с образом Зеленского. Они еще и активно используют и образ Бандеры образ Шухевича, образ украинских националистов, роль антисемитизма украинских националистов, организации украинских националистов в 30-е годы, участие украинцев в Холокосте. Все эти темы, они специально подчеркивают, очень активно это делают, чтобы сформировалось вот такое представление хотя бы, что в Украине, ну там не все так по меньшей мере просто, что может быть вот и Россия действует неправильно, но и Украина совсем не такая простая, белая, пушистая, демократическая, как это принято считать на Западе. То есть цель вот эти в России таким образом эти нарративы продвигать. Осторожно или активнее Они делают это в Израиле. Бросы различные делают в социальных сетях. Они делают бросы в европейской прессе и прочее, прочее, прочее. То есть они с этим работают. И, конечно же, для Украины это весьма серьезная проблема и болезненная тема. Потому что, скажем, восприятие Степана Бандеры сегодня в Украине. Оно очень сильно отличается, разумеется, от восприятия Степана Бандеры в еврейском мире. Когда в еврейской в еврейской среде, прежде всего, ассоциации с Бандерой они довольно однозначны. Это ассоциации с эпохой и с участием украинцев в преступлениях против евреев. Сегодня в Украине по совершенно понятным причинам и во многом с помощью Российской Федерации и с той агрессивной российской пропагандой и образом врага, которые они продвигают, создается весьма положительный или, по крайней мере, нейтральный образ пандемии. То есть эти восприятия отличаются. Об этом, кстати, совершенно справедливо на этой неделе заявил израильский посол в Украине Михаил Бродский, когда он просто показал, Отличие восприятия. Это да, такая, такой момент присутствует. Тем более, что еврейско-украинская история, она история мягко говоря непростая с большим количеством тяжелых эпизодов и тех эпизодов, которыми еще, которые еще предстоит переосмыслить, надеюсь, в мирные времена. Тут я також не збираюся якось примачувати роль України українського народу в різних формах, незалежно від того, в якій саме в якому саме вигляді було, була наша держава на момент, коли вчинялися ті чи інші вчинки. Але я свідома того, що ось цей діалог, і зокрема наша програма зустрічі, покликана на те, щоб відкрито принаймні обговорювати ці больові точки і знаходити. Способи пропрацювання їх як іти далі. Дуже сподіваюся, теж що в найближчим часом, в мирний час, ми зможемо провадити і надалі ці дискусії, діалоги. А вам, пане Олександре, я дуже вдячна за цікаву розмову. Це була програма зустрічі на громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації Українсько-Єврейська зустріч. Мене звати Ліза Цереграцька. Слухайте, думайте. Зроблено на громадському радіо.